Место. погодка, чтобы там выходить свободно И днем, не И только поздно, да там или рано утром кто выходит, или поздно вечером. Наверное, все-таки уже осень, да, не за горами. И надеемся, не будет такой жарюки, прям в прямом смысле этого слова. Решила снять немножечко эфир. Я уже нахожусь у себя на работе. Сейчас покажу. Пойду в свою витринку. Сейчас выйду. Да. открылась дверь. Не откроется. Так. Сейчас я переключусь. Вот у меня такая сегодня красота. Наверное, плохо видно отсвечивает. Сегодня два торта. Потом сосиски в тесте. Вот такие вкусные кексы. Кекс столичный и кекс апельсиновый. Потом булочки с яблочком. И, знаете, забыла веревку, чтобы повесить свое Чичхелу повесит, но девчонки будут ехать Обещали завести Обещали завести Веревочку Чтобы туда повесить Эту красоту Сонная Ну, бывает с кем не бывает Поэтому, кто хочет попить со мной кофе Можете приезжать Сегодня с утра В Абер пришла Очередная повестка на 30 -е число заседания вот you from ukraine uh... опять они используют мой номер хотя я не зазначала да что они имеют право его користовывать Ну, придется с них за то что они используют номер Они обязаны не оплачивать. Можно из Бразилии приехать кофе попить. А у вас тоже очень вкусный кофе. Как пережили отсутствие электричества? Тяжело, ну как? Я, кстати, пришла сюда, да, к себе трудиться, а свет должны были включить еще в 9 часов утра. но включили его с задержкой. А знаете, что самое интересное? Дома что же отключают свет? И когда должны включать, допустим, в 9 часов, а включают в 9, ну, в 20.45, да, звонишь э, на горячую линию к ним, в городе Запорожье, они говорят, что Запорожья полуэнерго энерго, надо разогнаться. Вот так и говорят. Надо разогнаться для того, чтобы всех подключить. То есть, другими словами, эта задержка еще почти на час. Понимаете, чтобы разогнаться. А отключать же они как хотят. Настроение сегодня хорошее. Правда, не выспалась. Спасибо, комета. Ну, ничего страшного. Еще фильмы вчера смотрела. Так что как-то так. Ассортимент периодически будем менять. Надо подобрать, что людям нравится. Доброе утро. <с1> <смех> а, <смех> <хирургия> Хорошо, девчонки. Выбирайте, какой кофе. Сейчас, ребят, одну секунду. Великих чи <laughs> <или> маленьких? <laughs> а, <для сахара. смех> э, ну, с Одно с сахаром, другое с сахаром. А с <laughs> <сахара> а, а сколько? Оплата есть карта, если желаете. Человек нужен? Нет. Так, это без сахара. Ага. А достать? Да, ага. все, дам сейчас, одну секунду. Я что, вам тоже плюшечка? Может, кофе, пожалуйста? Будь ласка, гарного хорошего дня, перхоть. Я вернусь. О, кто-то уже зашел. Ребята, вы пишите на себя своей... до своей гадости. Это точно. Обожаю джинсовые шорты, они у меня приличного приличной длины, выражусь так. Почему? Потому что все-таки я уже мама давно. И раньше, кстати, позволяла себе носить короткие-короткие шорты, очень открытую одежду. Это не для того, чтобы кого-то зацепить или а еще что-то. Лично для себя. Обожаю. Я сегодня пекла не сама, говорю сразу. Были помощники. Сколько стоит капля кофе? Не... да. Так, ребят, давайте так. Кто хочет писать гадости, может ее бы забить с моего канала. Вот выражусь так. Потому что не хочу слышать гадости и так далее и тому подобное. Жизнь, она настолько короткая. Хочу радоваться жизни, а не наслушивать ваш какой-то бред. Поэтому, кто хочет, приходим на кофе а мы не за сладеньким напоминаю, что э, делаем на заказ это вареники, пельмени да? ну, полуфабрикаты кого интересует можете э, в описании канала есть э, мой телефон можете писать все, буду с вами заканчивать я показала то, что у нас сегодня вкуснотень то, что у нас сегодня красота Правда, еще не успела сама позавтракать. Ну, бывает. Все, с вами была Анжела Русимовна. Это так. Тільки мама, думаю, Ну, гадости. Так, на связи.